Самые важные бытовые народные приметы. Сегодня в видео вы многое узнаете. Если дверь при входе в дом или квартиру будет скрипеть, это означает, что гости будут часто навещать такой дом. Если на кухне во время готовки еда будет перебираться ложкой или вилкой много раз, это говорит о том, что в ближайшее время вам грозят неожиданные расходы. Если во время мытья посуды ложка или вилка выпадут из рук и упадут на пол, это означает, что скоро вы встретите долгожданного гостя. Если вам снится сон о мертвых людях, это говорит о том, что вскоре в вашей жизни наступят переменные времена. Если посередине кушания вынуждены покинуть стол, то следует положить вилку и нож на тарелку так, чтобы они пересекались друг с другом в виде буквы X. Эта примета говорит о том, что вы не потеряете денежных средств в ближайшее время. Если вы выходите из дома и споткнулись о порог, вам нужно вернуться и проверить все вещи на наличие важных документов. Если вас охватывает приступ глобальной слабости, усталости, нужно обязательно идти в ванну и помыть руки. Эта примета говорит о том, что вы избавитесь от всей негативной энергии. Если перед сном посмотреть на свое отражение в зеркало и увидеть какое-то изменение в своем лице, то это означает, что наступит время, когда вы сможете реализовать самые важные планы. Если на улице встретится трехцветная кошка, обязательно скажите такие слова: «Да встретится мне счастье на пути моем». Ваш путь будет счастливым. Если снять старые вещи и купить новые перед каким-либо праздником, это гарантирует обильное прибытие наличности в ближайшее время.